Теперь нам споет участница из города Зеленодольск, номинации «Исполнители» Екатерина Русских. Песня «Быстрый ветер», автор Наталья Муратова. Добрый день, всем счастья, добра, и хочется окунуть всех в лето, хотя сейчас холодно и еще зима не сдается. Мне кажется, вам лучше. Раз. Быстрый ветер. Быстрый ветер пролетит над лугом и заденет синий колокольчик. Колокольчик станет ветреным, ветер станет колокольчиковым. Тихий ветер пролетит над лугом и заденет белый одуванчик. Одуванчик станет ветреным, ветер станет одуванчиковым. Запрягу я рыжую лошадку, ветры лентами плетутся в гриву. Колокольчиковый ветер синий, одуванчиковый ветер белый. На лошадке к тебе поеду, зазвенят во ветропад тугою. Колокольчиковый ветер звонко, одуванчиковый ветер нежно. А когда мы встретимся с тобою, ветры ласковые обернутся. Колокольчиковый синей ночью, одуванчиковый светлым утром. Подарю тебе я эти ветры у себя в разлуке